А, да, Татьяна Владимировна. Все, ждем вас. Э, в... Так прямо ко мне в кабинет, да, и отсюда мы будем двигаться сюда. Э, Все, ждем, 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 ждем. Здравствуйте. Ага. Спасибо. Окей. Спасибо. Спасибо. Thank you. Jun Lander. Yes. If you need to uh, say in Continental. Frohlander is for Lander. For lander. Yeah. Like uh, if you have seen the uh, Olympic games in swimming. My uh -huh. cousin took the gold medal yeah. in Australia. Подожди, сбегай. Окей. Ключо позиции. Ключо позиции. Все, Руслан, можете подниматься? три раза. Уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, по нашей доброй традиции открытие нашей конференции начнется с совсем известного академического гимна, который называется Гоодан. Прошу. Университета Гарли, который одновременно является директором геоинформационной системы этого университета. Также нам приятно приветствовать его заместителя Джима Проландера из того же университета Гауля. Не менее приятно нам приветствовать нашего старого доброго друга и коллегу, профессора из университета Софии Антиполис Жоржа Мале. Я хотел бы также сказать о том, что сегодня присутствует на нашей с вами конференции заместитель председателя областной государственной администрации Владимир Иванович Боряченко. Также я хотел бы особо поприветствовать народного депутата Украины, нашего тоже старого доброго коллега, с которым мы делаем уже второй совместный проект Европейский Владимир Игорь Владимировича Казакова. Я мог бы... Будет Сейчас я хотел бы передать слово для приветствия первому проректору Херсонского государственного университета, доктору филологических наук, профессору Олег Васильевичу Мишкову. Шановний Володимир Иванович, шановный Игорь Володимирович, дорогие гости, дорогие участники конференції и колеги, колеги з Херсонщини, и колеги з Украины, и наши зарубежные гости. Від імені ректорату вченої ради державного університету щиро вітаю вас в наших стінах. Хочу побажати вам успішної і плідної роботи, подякувати організатору цієї конференції, професору доктору Олександру Володимировичу Співаковському, який в нашому університеті опікується науковою проблематикою, міжнародною проблематикою, тим, що сьогодні визначає обличчя сучасного європейського вузу, яким ми... Разом з нашими колегами Віктором Олександровичем, технічним університетом, аграрним, аграрним хочемо бути безумовно. Сьогодні в цій аудиторії присутні не тільки вчені, не тільки науковці, державні службовці, які займаються проблематикою, заявленою в назві конференції, а й зібрали студенти, молодь. Може, для когось це буде така перша зустріч з цією проблематикою. Але я впевнений, що завдяки контактам, знайомствам, спілкуванням, яке завжди виникає на конференціях такого роду, визначаються і майбутні професійні контакти, і може визначитися тема майбутньої наукової роботи або практичної діяльності. Тому нашу молодь і студентство, аспірантів, магістрантів, які присутні в цій аудиторії, я вітаю. Особливо і бажаю їм плідно попрацювати на цій конференції, а не тільки нашій професорі. Дорогі друзі, Херсонщина, щедра таврійська земля, південна краса України, завжди з радістю, задоволенням приймає гостей. І ми впевнені, що конференція, яка сьогодні відкривається в Херсонському державному університеті, відкривається тут, на Херсонщині. Вона буде сприяти і розвитку вітчизняної науки і розвитку нашого регіону, взагалі подальшому розвитку України, її євроінтеграційних зв'язків. Бажаємо вам успіху. Дякую. университета Юрий Иванович Беляев отсутствует, он по приказу министра сегодня находится с ректорами других, в том числе классических педагогических вузов сегодня в Москве. Вот. Но, слава Богу, второй глава, председатель нашего оргкомитета, академик Украинской академии аграрных наук, доктор сельхознаук Виктор Александрович Ушкаренко с нами, я хотел бы с большим удовольствием предоставить ему слово. мне приятно от имени ректората и коллектива Херсонского аграрного университета приветствовать всех присутствующих в зале и пожелать вам результативной работы. Мое слово будет несколько необычным. Буквально накануне проведения нашей конференции мне задано было несколько вопросов. Причем вопросы были явно противоречиво характера. Кто говорил, Виктор Александрович, ну вы ученые, скажите, пожалуйста, что такое ГИС и зачем оно надо? Некоторые фантазеры, явные фантазеры, слишком преувеличили роль и перспективу ГИС. Поэтому я хочу сегодня несколько выступить с вами, нетрадиционно выступить, может быть, перед вами как перед студентами и начать с того, что мир науки многообразен. Мир науки, я повторяю, в чем я многообразие? В том, что есть самые различные науки, начиная с космических наук, которые мы с вами имеем косвенное отношение, и заканчивая науками земными, науками, которые дают нам возможность повышать результативность работы наших отраслей народного хозяйства, в том числе и сельского хозяйства. Учитывая то, что сама конференция проходит под флагом ГИС, в аграрных вузов, я думаю, что, может быть, мы слишком сниз... сузили ее значимость и функции, потому что в зале присутствуют представители не только аграрной науки, а и других наук. Поэтому я хочу высказать свои мнения по целому ряду вопросов и, может, где-то кого-то... В науке. Наука совершенствовалась. Совершенствовалась она и в нашем аграрном музее, она совершенствовалась в целом в нашей стране. Мы приблизились, приблизились почерту ситуации, в которой мы должны работать. И вот в таком комплексе, при таком комплексном подходе появилось понятие программирования урожая. Вот здесь есть представитель института земледелия, южно бывшего института урожая земледелия. Так вот, я один раз выступаю на солидном форуме сказал, институт за многие годы получил очень красивую информацию. Он обогатил банк знаниями, знаниями, которые должны работать на производство, они, к сожалению, лежат на полках научно-исследовательских учреждений. Что я имею в виду? Я имею в виду, что не, нельзя ограничиваться тем, что только констатировать факт. Ведь наша обратная наука многие годы была наукой не экспериментальной, а наукой наблюдательной. Наукой, которая только зорко внимательно следила, все, что видела, фиксировала, выдавала это за открытие и на этом останавливала свое дальнейшее движение вперед. Мы... Вот таким образом появилось э, понятие программирования урожая. Лично я а учитель у меня был Сугоров, профессор Середбич, очень известный в мире ученый. Он начинал эту идею, мне пришлось продолжить ее. И школа его и моя очень серьезно занимается вопросом программирования сейчас. Ибо мы понимаем, что не закончили исследования, не получили математическую модель любой зависимости на ветер эти результаты. Так вот я чего, зачем вам все это не ГИС? -э системы. А при чем тут режим орошения, скажем, сахарной сёпы. Какое отношение это имеет к ГИС? Так вот, товарищи, что такое ГИС? Это наука, которая сумела, и наука, и область познания, которая задача подниматься до этого уровня. У ГИСа нет проблем, которые бы его не интересовали. Мы были в Швеции, вот сидит профессор Воспач, и он, вероятно, в своем выступлении сегодня сошлется на это ГИС скажем, наши аграрные науки, они дошли до того, что убедили <свят> жителей города, страны, в том, что даже можно прогнозировать пожар. Ну а прежде всего можно обеспечить своевременное пожаротушение. Почему такая проблема у них есть, чем тушить? А потом только в конце фильма дошло, что это для них одна из самых главных. Это Пожаротушение города, этот пожар закончился свою научную деятельность. Науку надо начинать с малого идти к большому. Науке надо посещать всю свою жизнь. И любая проблема в науке Навязан мне честно вряд ли докторантов достаточно и здесь. Э, и он взял наши математические модели в себе в диссертации, использовал их. Я говорю, что ты делаешь? О чем это говорит? Это говорит о том, что в главной аграрной науке, например, есть объекты, растения. Где бы оно ни росло, у нее свои определенные требования предъявляются. Но вписывается в любой ситуации. И поэтому его дополнительные исследования привели опять-таки к тем выводам, которые публично думно их используют. А для этого надо иметь огромный банк данных науки. И вот мы с вами, все присутствующие, было как можно побольше, мы должны вносить в эту, в этот банк данных свои и не бояться, кто-то думает, что вот я получил странный вывод, противоречащий сегодняшним заключениям. Да, сегодня вывод ваш может противоречить, а через 2-3-5 лет он окажется, если не открыть. А ситуация в производстве и в науке меняется, уровни исследований меняются, появляются новые приборы. И все это в итоге нас может прийти, привести. Все, кто приехал сегодня сюда,